даже совсем юные ирбичане в эти дни изучают историю нашей страны и нашей победы. Правда, пока в силу своего возраста делают они это через песни. Фестиваль военной песни в преддверии Дня Победы уже второй год подряд прошел в детском саду номер 27. Родители вместе со своими детьми выбирают песню патриотической направленности и готовят костюмированные номера. В этом году прозвучали песни не только военных лет. Некоторые коллективы групп исполнили современные композиции. Я военные машины изучу. Будем сильным, если только закачу.